Всем доброго здоровья! Добро пожаловать на канал Добрые дела, где я делюсь с вами очередной уборкой в саду и приготовлением золы. Во дворе март месяц, местами лежит еще снег. Мы потихоньку уже начинаем убирать осенний мусор, то, что остается после осени. В общем, и заодно наводим порядок в саду. Осеннего мусора у нас собирается очень много. Часть мусора – это опавшие листья с деревьев и кустарников, и их веточки после обрезки. Мне приходится сжигать одну часть, а вторую часть такого же отхода я собираю в специальные контейнера. Это ящики из шифера, мешочки для мусора, старые баки. И все это для приготовления компоста. То есть для приготовления природного удобрения, что я подробно опишу в следующем ролике. Таким образом, весь осенний мусор у меня делится на два этапа. Первый этап – это сжигание, а второй – для приготовления природного удобрения – это компост. У кого есть сады, огороды, дачи, поделитесь с нами, как вы убираете весь осенний мусор и как с ними поступаете. И поделитесь с нами в комментариях. Мне очень важно ваше мнение и ваш опыт. Зола является ценной минеральной подкормкой для растений, и для ее получения садоводы часто сжигают растительные остатки сада и огорода. Однако нужно помнить, что в костер, который сделан для получения золы, нельзя бросать глянцевые журналы и газеты, окрашенные или пропитанные лаком деревянные изделия, синтетическую ткань и одежду, резиновые, пластиковые или пластмассовые изделия. У нас на дачном участке ничего не пропадает, все пойдет в дело. При сжигании сухую траву и ветки мы получаем полезное удобрение – это зола. Зола – это прекрасный источник минералов. В ней содержится фосфор, калий, кальций и другие элементы. А еще она улучшает качество кислой почвы, помогает почвенным микроорганизмам быстрее разлагать органику, превращая ее в доступные растениям элементы. Также способствует укоренению рассады, помогает эффективнее бороться со многими вредителями и заболеваниями. После внесения в почву зола работает от 2 до 4 лет. Только нельзя злоупотреблять золой. Даже дым, отходящий от костра, во многом помогает деревьям избавиться от всяких букашек. Чтобы сжечь мусор, стоит соблюдать простые правила, которые позволят избежать многих неприятностей, связанных с разведением костра на природе. К этим правилам относятся следующие пункты. Нельзя сжечь костер под деревьями и подальше от построек, если они у вас есть. И не давать спички детям играться. Как мы уже говорили, после сжигания растительных остатков практически все полезные макро- и микроэлементы из них переходят непосредственно в золу. При удобрении растений золой необходимо ориентироваться на потребности ваших зеленых питомцев. Золу не рекомендовано смешивать с органическими аммиачными удобрениями.